Девочки, но вот вы меня все время спрашиваете, где найти мужчину, как завести этого мужчину. Все на самом деле очень просто. Сначала нужно заняться собой. Это в первую очередь. Привести в порядок лицо, привести тело, мужское тело нужно привести к себе домой. Дверь захлопнуть, закрыть на замочек и недельку где-то его не выпускать. Он через недельку привыкнет. Главное, следите, чтоб по углам не гадил.